Снимаю. Да. Пескальник. Как Руслаша кормит. Ой, сколько гулек. Скажите, мы на набережную через парк не выйдем? Вообще не знаю. А вы не знаете? Мы сюда сами приехали гулек покормить. Да прямо потом. Где коричневая? Боже, вот она около меня, Руслан. Беленький с коричневой. Будет белый скорее. Да. Как Руслан кормит гулек, хорошо. Поменьше, поменьше. Поменьше, поменьше. Ну, маленькие кусочки, а то они будут большой долго разгрызать. Так, я сейчас тебя сниму с гулями. Ой. Ой, Руслан. Ой, какой молодец. Как он хорошо кормит гулек. Вот это умница. Молодец. И говорит, давай батон.